Здравствуйте, в эфире новости на телеканале Челны ТВ, в студии Валерия Новожилова и коротко о главном. Вылетел через лобовое стекло и выжил. Под Челнами произошла серьезная авария двух грузовиков. В набережных Челнах написали татарща диктант. Образовательная акция прошла в школах, детсадах и молодежных центрах. Квартиру поменяли на дом на колесах. Набережные Челны посетила многодетная семья из Екатеринбурга. В Тукаевском районе недалеко от набережных Челнов столкнулись два грузовика. Удар был настолько сильным, что кабина одного из большегрузов превратилась в груду искореженного металла. Авария произошла на Альметьевском шоссе на повороте в Нижнекамск. В результате ДТП образовалась большая пробка в обе стороны. Момент столкновения попал в объектив видеокамеры. На кадрах можно разглядеть, как два большегруза двигаются медленно по трассе. Их обгоняют другие участники движения. В какой-то момент в один из них врезается самосвал. О силе удара можно судить по искореженной кабине грузовика. Вы не знаете со вторым водителем что? Не знаю, он по СМП его улетел. СМП увезли. А сами-то вы как? Я нормально, я же впереди в машине сидел. А удар такой силы был, что весь мусор у него вылетел. Это получается, он же в левый задний борт въехал. Да. И потом вот кабина, получается... На скорости 57 км в час, почти 60. Не на тормозном пути никто. Ага. А вот как так произошло, что... Не знаю. Это, ребят, такие вещи, это все машинально, это автоматом. Никто не застрахован от этого. Водителю самосвала чудом удалось спастись. На кадрах можно разглядеть, как пострадавший, видимо, в шоковом состоянии, самостоятельно выбрался из кабины и прошел несколько метров. Водитель автомашины КАМАЗ управляет транспортным средством, не выбрал безопасную дистанцию и совершил столкновение впереди идущей автомашины КАМАЗ, который также в нарушении правил дорожного движения перед автоматическим весовым контролем во избежание административного штрафа умышленно двигался со скоростью менее 5 км в час. В управлении здравоохранения сообщили, что пострадавшего доставили в отделение травматологии БСМП. Его состояние оценивается как стабильное. Руслан Бекмухаметов, Кирилл Хабзей, новости Челны ТВ. В Москве, да и во всех регионах простились с министром МЧС России. В 17:00 в федеральных пожарно-спасательных частях прошла всероссийская акция в память генерала армии, героя России Евгения Николаевича Зиничева. Напомню, он погиб в среду во время учений в Заполярье. Ранее сообщалось, что министр МЧС России увидел, как режиссер Александр Мельник падает с обрыва, бросился ему на помощь. Оба, к сожалению, погибли. Указом президента Владимира Путина ему присвоено звание Героя России посмертно. Похоронят генерала в родном Санкт-Петербурге. Ровно в 17:00 в памяти о погибшем министре МЧС в набережно-челнинских пожарно-спасательных частях на 15 секунд включились проблесковые маячки и звуковые сирены. Если вы стали свидетелями какого-либо происшествия или у вас есть проблема, которой вы хотите поделиться, звоните нам по номеру 51 31 31. Оставьте свое сообщение на автоответчик в любое время суток. Также вы можете присылать свои фотографии и видео в WhatsApp по телефону 8 939 311 31 31. Наши корреспонденты обязательно просмотрят и прослушают ваши сообщения, и, может быть, именно по вашей истории снимут следующий репортаж. Ваши сообщения мы принимаем круглосуточно. Руководитель исполкома города Фарид Салахов подписал постановление о начале отопительного сезона. Подключение объектов будет производиться при наличии паспортов готовности и заявки. В первую очередь отопление рекомендовали подать в школы, детские сады, больницы и другие социальные объекты. Кроме того, набережно-челнинские тепловые сети сообщают, что после опрессовки выявлен ряд повреждений, которые пока не позволяют подать тепло в дома 63-го, 64-го, 65-го комплексов, в Сидоровку и в часть домов 4-го комплекса поселка ГЭС. Прилагаются все усилия для скорейшего устранения повреждений до конца сегодняшнего дня. Отопление в многоквартирных домах будет включено, когда среднесуточная температура будет плюс 8 градусов или ниже в течение 5 дней. Подача тепла в детские сады, школы, больницы уже началась.
В Набережных Челнах написали татарча диктант. Образовательная акция прошла в школах, детсадах, молодежных центрах. Проверить свои знания в области татарского языка мог любой желающий. В этом году всемирная акция проводится в 6-й раз. Она охватила все города и районы Татарстана. В педагогическом университете текст для участников читала моя коллега Лилия Гатина. Всемирный образовательный татарский диктант в стенах педагогического университета начался в 11 часов по московскому времени. Принять участие в мероприятии могли все желающие, в том числе и наша съемочная группа. Быть участником акции волнительно, а читать текст еще сложней. Безнең халыкта чишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән байтылганнары гына озын гомерле була. В этом году акция проходит в 6-й раз. В отличие от предыдущих, теперь диктант можно было написать и на сайте диктант.татар. В педагогическом университете проверить свою грамотность решили около 150 студентов и преподавателей. Я считаю, что это очень хорошая традиция, потому что, во-первых, мы должны знать свой язык матери, и это дает возможность нам также популяризировать знание этого языка. И это очень важно для подрастающего поколения. В этом году для диктанта выбрали произведение писателя Гумера Баширова. Текст состоял из 223 слов и 5 абзацев. Сам я ежегодно пытаюсь принимать участие в этом мероприятии. Что касается текста, текст, на мой взгляд, не очень сложный, но не очень легкий. Ну как думаете, на какую оценку написали? Надеюсь, на 5. В таком мероприятии участвую в первый раз. Было несложно, но интересно. Текст мне понравился. Участвую я не в первый раз, я в школе участвовал. Я сам татарин, поэтому я и участвую тут. Охота проверить свои знания. Помимо педагогического университета, образовательная акция «Татарча диктант» прошла в 77 школах, 128 детских садах, в 2 вузах, а также в учреждениях культуры города. Результаты станут известны через 30 дней. Лилия Гатина, Ленар Султанов, новости Челны ТВ. А сейчас впереди короткая реклама, не переключайтесь. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны. Выставочный центр «Экспокама» с 7 по 12 сентября. С 6 по 11 сентября долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», 1-й этаж. Требуются сотрудники для работы в офисе. Гибкий график, бесплатное обучение. Телефон 451 902. Вы смотрите новости на канале Челны ТВ, и мы продолжаем. Сотрудники ГИБДД выходят в рейды с проверкой общественного транспорта. Это связано с большим количеством ДТП с участием пассажирских автобусов. Только в четверг на трассе Казань-Оренбург столкнулись пассажирский автобус и легковушка. Серьезная авария унесла жизнь одного человека, еще 12 пострадали, среди них есть и ребенок. Всего с начала года в Челнах зарегистрировано 9 ДТП с участием общественного транспорта, в которых пострадали 16 человек. Сотрудники ГИБДД регулярно проверяют водителей автобусов на наличие всех необходимых для перевозки людей документов и сами машины на надлежащее техническое состояние. Так, только в ходе рейда 8 сентября было выявлено 38 нарушений в работе общественного транспорта, 20 из которых связаны с неисправностью автомобиля. Были и водители, перевозившие пассажиров без соответствующей лицензии. Во время рейда был остановлен автобус под управлением водителя 1983 года рождения, который управлял автомобилем без соответствующей категории на право управления транспортными средствами. В отношении гражданина был составлен административный материал по части 1 статьи 12.7 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях. Автомобиль помещен на специальную стоянку. Дороги, города, природа. Пейзажи за их окном меняются один за другим. А в Набережные Челны приехала многодетная семья путешественников из Екатеринбурга. Насколько сложна и интересна жизнь в автодоме? В нашем сюжете. В семье Михайловых 3 детей, собака и кошка. В автодоме они живут уже больше месяца. Посетили несколько городов, на пару дней остановились в Набережных Челнах. Люди очень доброжелательны. Вот ни в одном еще городе
Мне кажется, ни одного отрицательного комментария в нашу сторону вообще не было с набережных Челнов. Все, наоборот, вообще там поддерживали, реально в гости звали, писали, что-то надо. В общем, очень доброжелательные люди, мы даже как бы не ожидали. Мысль о приобретении автодома они обдумывали 2 года и, наконец, решились. Супруги продали квартиру в Екатеринбурге, оставили частный дом, взяли поддержанный Ford Transit. 6 спальных мест, кухня, туалет и душ. В машине есть все удобства. Бывает тесновато, признаются путешественники, но главное, не скучно. Как дети себя чувствуют? Дети нормально. Я, кстати, думала, будет хуже гораздо, но вообще и дети, и животные вообще не подводят, все нормально, всю дорогу переносят. Но стараемся, конечно, чаще останавливаться, делать прогулки, чтобы это не так утомительно было. Воду заправляют в городах. Энергию получают с помощью солнечных панелей, установленных на крыше. Салон отапливается газовой печкой. Здесь различные шкафчики, посуда. Там печка стоит с газовым бойлером. Она, соответственно, нагревает и воду, и нагревает помещение. То есть здесь везде есть воздуховоды. Это все заводская сборка. Соответственно, дом строился в Германии. Самое прекрасное в жизни на колесах – возможность быть где угодно, говорят путешественники. Но есть и сложности. Машину иногда приходится ремонтировать. Да и автодома в России – тема непопулярная. Вроде машина нормальная, ты начинаешь ее эксплуатировать, и вылезают всякие моменты в виде там насос перестал работать, там отопитель то греет, то не греет. Ну вот эти всякие моменты бытовые. Супруги работают в интернете и не привязаны к конкретному месту жительства. Старшему сыну 7 лет, и в этом году мальчик пошел в 1 класс. Вот только не в школу, а на домашнее обучение. Но тебе нравится путешествовать? Ну да. Только если не всегда ехать, а то меня это немножко раздражает. То, что никуда не ходить и просто ехать. Даже прыгать нельзя. Сейчас путешественники продумывают дальнейший маршрут. Перезимовать планируют на юге страны, а дальше поездки. Пока по России, но в планах целый мир. Валерия Новожилова, Айдар Мосин, новости Челны ТВ. Осень – самое время укреплять иммунитет. Витамины в это время года необходимы как никогда. Поддержать здоровье помогут дальневосточные рыбные деликатесы. А в набережных Челнах работает выставка продажи икры и рыбы с берегов Камчатки. Приобрести вкуснейшие морепродукты можно в торговом центре «Грин» на 1-м этаже. Уже знакомая многим челницам ярмарка икра и рыбы Камчатки продолжает радовать горожан и гостей города. На прилавках представлены более 35 видов морской рыбы горячего и холодного копчения. У нас икра, новый улов, очень хорошая, крупнозернистая, слабосоленая. У нас очень большой выбор. Чавыча, слабосоленая, холодного копчения балык, горячего копчения чавыча. Белорыбица очень нежная, белое мясо без единой косточки, нерка горячего, холодного, гомуль, кижуч. Челницы по достоинству оценили вкус морских деликатесов из Камчатского края. По словам диетологов, мясо белорыбицы содержит вещества, снижающие уровень холестерина в крови. Очередь за морскими деликатесами выстраиваются с самого утра, говорят продавцы. Популярностью у челницев пользуется и чавыча. Я пришла за красной рыбой. Икра, конечно, вкусная. И не первый день я здесь рядом живу. А что вот пробовали и что рекомендуете? Ну, лучше белорыбицу. Я вот брала белорыбицу, она мне очень понравилась. А вот сейчас решила прийти за чавычей. У меня дети, внуки, угощать буду всех помаленьку. Я люблю чавычу, из-за этого покупаю каждый раз чавычу. И икру покупаю. Не упустите возможность попробовать морские деликатесы. Ярмарка икра и рыбы Камчатки будет радовать горожан до 12 сентября включительно. А я напоминаю, в городе продолжается вакцинация от COVID-19. Сделай прививку от коронавируса. Это просто. А сейчас вас ожидает прогноз погоды сразу после новостей на татарском языке.